Добрый день, меня зовут Мусат Антон, я системный администратор. Давно мечтал о печи, такая, чтобы печь создавала уют и в то же время была красивой. Смотрел в интернете разные обзоры, разные варианты, рассматривал печей. Думал, что лучше купить стальную печь, так как она полегче и подешевле стоила. Но выбор склонялся к визуально красивой печи Гуччи Лава, потому что она красиво сделана и достаточно большое окно у нее для того, чтобы наблюдать за горением. Сомнения были только, влезет ли она сюда, так как пространство достаточно небольшое. Один из вариантов рассматривали это покупка в компании Каминдом. Нас устраивала цена, и по телефону менеджер нам озвучил примерную стоимость дымохода, сказал, что есть все в наличии и могут установить. Какие впечатления о Гуччи Лавы? Ну, клевая, классная печь, да, небольшого достаточно размера, среднего, я бы так наверное сказал. Большое стекло для обзора, множество регулировок пламени, то есть скорости сгорания дров в ней, следовательно, теплоотдачи и, в общем, по-всякому можно регулировать. Все добротно сделано. Толстые стенки, толстое стекло, массивное, красивое, самое главное. Ну, для меня это достаточно было важно. Кому я порекомендую? Ну, порекомендую тем, у кого есть желание получить не только практичный товар, но и красивый. Может быть, кто-то сомневается, да, кто-то хочет, может быть, металлическую печку купить. Или у него как раз есть выбор между металлом и чугуном. По моему мнению, чугун, ну и по мнению большинства людей, чугун больше времени служит, дольше остывает. Ну а где брать? Ну, в данном случае рекомендую купить в компании Каминдом, потому что привезут, соберут дымоход, подключат, проверят, и вам останется только наслаждаться. Ну, в данном случае я еще вот вокруг обложил плиткой жаростойкой, украсил место, но при этом, пока все это делал, пользовался уже вовсю.